Да, специалист, кафе, да. Сама есть какие-то отшила. Первый новоподмосковный Сиура. Следующая остановка — Мост Победы. С днем рождения вас. Я почти дома. Я сегодня очень плохо себя чувствую. Поздравляю вам, желаю здоровья. Так плохо, что на весь трамвай надо кричать. Отдали я к себе положила. 100. Сейчас я вернусь, когда Сергей Кириллович. По-моему, в первый ящик стола. Хорошо, Сергей, а это мне очень плохо. Еще одна песня.
остановка улица Константина Царева. Уважаемые пассажиры, в связи с ремонтом трамвайной сети возможны изменения в графике движения трамваев. Следите за информацией на остановках и на сайте mosmetro.ru. Улица Константина Царева. Следующая остановка улица Константина Царева, дом 12. В салоне трамвая держитесь за поручни. Улица Константина Царева, дом 12. Следующая остановка МЦК Стрешнева. Выход МЦД Стрешнева, второй диагон. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогайте, сообщайте водителю. МЦК Стрешнева. Выход МЦД Стрешнева, второй диагон. Следующая остановка Панфиловский путепровод. По требованию. Для выхода необходимо заранее подать сигнал водителю нажатием кнопки на поручни. Пожалуйста, используйте приложение «Стратилет», безлимитную или социальную карту валидатором. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Это одна? Знакомое лицо. Помнишь? Спроси, кто вообще, что меня так называется. Я не звоню по видеосвязи.
просто не вийшло написати. Да, я с ним договорилась. А это Когда я Боди забрала. Нет, видишь, сколько времени. Нет, это уже у меня. А, значит, у меня была. Все, значит, была у меня. Я переписывала. Это даже могу купить себе. Вон уже обратно. Что-то очень интересно. Я с вами буду звонить, но а тем более ты сейчас фильм пойдешь. Ты и позвоните ему, и пусть ты с ним разговаривает. Скажи, привет, моя сладкая. Мы же встречались на метро Молодежная. Я не встречалась, если что, так. Молодежный это вообще бред. Так мы там даже не было у нас. Да уж. Ладно. Льготная улица. Следующая остановка – улица Академика Курчатова, центр Крови. Как? У меня был такой контакт. Из рулетки. А, А тебя как зовут?
автобуса академика Курчатова. Центр города. Следующая остановка – дистанция. По требованию для выхода необходимо заранее подать сигнал водителю нажатием кнопки на помощь. Денежные билеты и проездные обучающиеся можно активировать в течение 10 дней с момента выпуска. Подробнее на едином нашем портале. Ну, в принципе, я еще до метро не добрался, так что можешь говорить. Колодец. Дарья Качан. Ну тут Ирина, Варя, ты, Дарья Качан, Катя, я, Айгуль, Света. Дарья Качан, Дарья Качан, мы ее платили. Да. Он закрытый аккаунт. Закрытый аккаунт у нас будет. Там же прикол специфический, некоторые просто смешной. К примеру, вот Дистанция по требованию. Следующая остановка – метро Щукинская. Пересадка на второй театр. Не забывайте свои вещи. О забытых вещах и трогай. Сообщите водителю. я не должна быть. Но это не сильно. Даже не подходит. Живое. Я переложу права. Как, брат? Да. Так нет. Поставок не будет. Метро Щукинская. На второй театр. Следующая остановка – Елизавета. Как сумасшедшие, хотят быстрее.